А, Мы еще малы, Господи, Садикатов да не живет сейчас. не, боялась, не, боялась, не боялась. Ой, я вас приветствую, конечно, неожиданно такие повороты. Я, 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 не Поворот, я помню слова лесенки, когда я первый раз тут светился, она говорит, Это только начало". А я, в цветы смотрел, когда всё В микрофон. Меня, никогда я такой не, не выступал. Не. А я хочу знать о чем-то вот. просто поблагодарить Бога. Благодарим Господу, конечно, за то, что Он делал для каждого из нас, за то, что мы здесь, в Его доме, за то, что мы имеем сейчас, в этот день Господь, что мы что мы вот, просыпаемся вот, с той мыслью вообще благодарностью в сердце за то, что ты не с той мыслью стоишь, что вот, думаешь, у кого украшает родителей, там обманули, ну, дома, что против, а просто поблагодарить за то, что ты жив, что ты дышишь. Вот, ну, слава иисусу, да? ну, просто спасибо конечно Господу за дом его, за то, что маленькое свидетельство когда кто может, слышал, то не слышал. я очень был да, зависим, алкозависим, да. И очень употреблял алкогольные напитки. Так вот да, употреблял, что упал и отлично. Отлично, в институте каком-то в Киеве. Парализованный, привязанный и по милости Божьей. Господь. Простим каждому из нас очень много, за то, как вы жили, за душу мою. Да. Служили дьяволу своими делами, делами Господни. Потому что по Господь помилует вот место в Писании 1 Коринфянам 6.20. Да вы куплены дорогой ценой и по землю прославляйте Бога и в телах ваших, и в душах ваших, которые служат Божьим» как бы сказать, чтобы мы никогда не забывали, когда помнили о том, ну, какой ценой мы искупим, какая жертва за нас вообще, ну, жертва, ну, что каждый из нас свои дела, за свою жизнь, в которой мы жили, ну, каждый из нас должен висеть на да, этом да, кресте, ну, как не Иисус. И благодарить всегда Господа, никогда не забывать. За то, что Он сделал для каждого из нас, а Боже. Ну, спасибо, я, Господь, спасибо тебе. И псалом 149. Первый стих. Да, чуть-чуть я ушел. Нет, ничего. Мы учимся. Ой тебе Господу песню и хвала ему в собрание святых. То есть мы это собрание святое, и никогда не народ, мы не народ Божий, никогда не помиловали, они а не помиловали. Так давайте будем прославлять Слави Бога, не просто устами, чтобы наши искренние сердца были благодарны Ему за то, что каждый знает сам, что кому что только просил Господь, чтобы мы всегда благодарили Бога и Его Господь. И очень хотелось, конечно, еще. сказать, что мы не просто только в вот воскресенье мы славили Бога, а каждый день мы в практической жизни своей не просто назывались, а вот мы христиане, а были. Слава Богу. Слава Иисусу Христу.